やり何 Поступило сообщение о том, что горит хозяйственная пристройка возле средней школы в городе Выжинце. По прибытию на место разведка была установлена, что горит крыша и перекрытие школы уже на площади 100 метров. Однозначно было позднее информирование, это 100%, потому что не могло пламя за такое короткое время разгореться на площади 100 метров. Значит, нам удалось благодаря оперативным действиям и привлечению сюда вспомогательных подразделений. Я с уверенностью могу сказать, что мы сегодня спасли первый этаж, второй этаж и 95% в третьего этажа школы. Выгорело всего лишь два кабинета и одна кладовая библиотеки. Здание нам все-таки удалось спасти, за исключением перекрытия. Выгорела крыша на площади 400 метров квадратных. Уже сюда привлечены ремонтные бригады, уже сюда привлечены значит, те люди, которые будут восстанавливать крышу. На сегодняшний момент значит, в школе объявлены недельные каникулы. Я думаю, через неделю обучение в школах будет восстановлено. Трудности были в том, что этому зданию более 100 лет. Вот, значит, перекрытие деревянное, перекрытие между этажами деревянное в камышовой оплетке. Вот это и было очень серьезным и наслаждением в тушении пожара. Было задействовано 8 единиц техники, 38 человек личного состава. Попередняя причина – необрежная. Поводження з вогнем. Вночі дзвонили, що пожежа, прийшли, викликали пожежні, всі спрацювали. Дякуючи службі, настільки чітко роздавали команди і розподіляли людей, хоч бачите, ситуація складна, однак корпус нової школи не ушкоджений. І я думаю, що за тиждень ми відновимо заняття саме в цьому корпусі, бо класні кімнати не пошкоджені. Зараз там комісія працює, дивиться на стелю, але ну, одним словом ми обійшли в гарному стані. Тут другий перший поверх в кабінеті вціліли, ну, десь там підмокло, можливо, від води. Зараз люди працюємо, будемо підсушувати, трохи пострадав третій поверх.